Здорово, пацаны. Недавно на моем канале вышло видео про мотор после капитального ремонта на китайских коленвалах. На видео, конечно, отчетливо слышно, что правый цилиндр немножко так, немножко нормально тарабанит. Сразу, конечно, мне начали писать: вот, что-то после капитального ремонта у тебя мотор слишком сильно стучит. Что я там плохо собрал, или там коленвал китайский уже, то есть они не пошли, и такое имели в виду. Так вот, расскажу вам так историю именно вот этих цилиндров. Эти цилиндры я растачивал год назад. Год назад я собрал этот мотор и собрал немного неудачно. Получается, когда собирал, замял сальник. И именно правый цилиндр он забеднил. Забеднил. Я ездил так на какое-то время. И, как я понимаю, цилиндр под немножечко, как бы у него его размер больше стал, и поршень уже в нем болтается. Когда я разобрал двигатель, я вот увидел вот такую же ситуацию. Мне просто неохота фотографию прикреплять. Вот я нашел, вот так вот все было. То есть один цилиндр вот такой черный полностью был, этот белый. Получается, вот этот белый был, тот черный. Сейчас оба цилиндра вот так вот выглядят. И все же, в чем проблема? Почему мотор тарабанит? Ну вот видно, да? Вот, вот, вот. А левый цилиндр тоже так же. Ну, он чуть-чуть поменьше. Как будем, как буду я решать эту проблему? Кстати, вот, сейчас покажу, что цилиндр вот еще вот так вот цилиндр, видите, да? Вот тут вот хон. Тут вот чуть-чуть там хона. Тут что у нас? Тут вообще все нормально. Еще больше хона, чем спереди. А поршень все равно в нем плохо. Чувствуете, я когда отдавал росточнику, я отдавал ему с этими поршнями. То есть, либо это у меня случилось, когда у меня мотор забеднил, либо просто, блядь, кто растачил мне, у того руки немного не с того места, что сделал так. Он, получается, когда мы с ним договаривались, он сколько там предложил, он расточил их и сказал, типа, вот надо сделать тепловой зазор. Обычно там делают 3 сотки. Ну, он и сделал мне тут 3 сотки. А что-то хуёвские 3 сотки оказались. Как будем выходить из положения? Найду на правый цилиндр поршень такого, большего диаметра немного. Ну, съезжу в магазин с этими цилиндрами, посмотрю, может быть, что предложишь, может, там второго ремонта, там, китайские же поршни, а все равно будут чуть-чуть там больше, чуть меньше. Там переберу, посмотрю, найду. Короче, если не получится найти поршень такой, я уже в третий раз я не буду растачивать, просто закину кольца новые. А почему кольца, сейчас я объясню, закину кольца новые и будут так ездить, потому что, я сейчас завел мотор в зимний, как бы такой уже холодно на улице, мотор толком не прогревается. Скорее всего, поэтому тарабанит летом, думаю, как раз вот там с коляской, там еще в грязи, там куда-нибудь поеду, мотор не будет перегреваться, то есть на такой хороший прогреве стук пропадет, я думаю. Я думаю, это хорошо, конечно, но, блин, все равно неприятно, да, стучит. Что поделать теперь? Так вот, почему я говорю, что заменить кольца? Вот собирал я этот мотор, мне нужно было срочно, то есть хочу собрать, хочу кататься. Приехал я в магазин, просил, дайте мне кольца второго ремонта.
А там тетенька такая, говорит, да у меня, говорит, нету колец второго ремонта. Вот эти вот все кольца берут, дает мне кольцо там четвертого, что ли, ремонт. Вот, говорит, вот ты сам давай там сделай себе, какие тебе надо. Либо у меня там есть номинальные, которые там стоковые, и четвертый ремонт. Вот, говорит, все берут, все нормально, все вот так вот. Ну что, я взял, подогнал, естественно, более-менее такой зазор тепловой сделал. Ну, конечно, что там получится, что сделать. Пока там кольцо само сделаешь, потом канавку под этот, ну, как это, блядь, стопор кольца, вот эта часть. Пока под нее вот сделаешь, короче, и все пропадает, еще не дай бог, и не дай бог она вот так, ну, когда при нагреве она не зайдет, еще цилиндр задрет. Ну, я и сделал, наверное, чуть побольше, и зазора тоже нету, тоже уходит компрессия. Короче, будем делать. В итоге сниму, что получится у меня, что будет вообще. Ну как бы, ну что тут, нога хороший. Нога хороший, да, стучит. Ну что, многие Юпитеры стучат, что у кого-то там вообще до звона аж уши режет. Ну, у меня же не так сильно. Когда тем более на перегазовке вообще не слышно. А на холостых только тарабанит. Ну он что, делать так делать что. Все, кому понравилось там, подписывайтесь, ставьте лайки. Еще будут видео.